Доброго і спортивного ранку. Сьогодні гості нашої студії, представники обласної федерації дзюдо. Це головний тренер збірної області Сергій Нечмоня і чемпіон України серед юнаків Вадим Велков. Доброго ранку. Сергій, я думаю, що вже от зараз, за два місяці до завершення календарного року, можна підвести певні підсумки для вашої федерації, і вони дуже успішні. Мабуть, розпочнемо з літа, коли кіровоградський киянин чи київський кіровоградець, Кіджавні Ябалі. Здобув третє місце на перших європейських олімпійських іграх. Як вважаєте, наскільки цей успіх, скажімо, додав нас, яке джау бути претендентом на поїздку на головні змагання наступного року в Олімпійські ігри у Ріо де Жанейро? Так, да, дійсно, літом цього року пройшли перші європейські ігри в Баку, де був представитель Кевраткої Федерації дзюдо Кенджо Нібалі. зайняв третє місце в составі команди зборни України. И что очень приятно, дзюдоистская медаль, это бронзовая, это был бы как финальный аккорд этих всех игр, это последняя награда в копилке сборной Украины была. Ну и это была всеобщая радость, всеобщая, так сказать, ликование. Ну это, в принципе, для сборной команды Украины достойный результат, учитывая то, что это игры такого масштаба были первый раз проведены. То есть, как бы, это очень хороший результат. И в первую очередь для Гиджао это было, как бы, ну, такое вдохновение, моральный стимул. Потому что как бы, главный старт у него действительно еще впереди. Это еще э, отборочные этапы к Олимпийским играм, которые состоятся в 2016 году в Рио-де-Жанейро. То есть стартов еще много. Что сказать по этому уходящему году а для наших ведущих спортсменов, это Дмитрий Лучин и Кеджио Нибали, год практически уже закончился. Основной старт э, это был чемпионат Украины, который проходил 1 ноября в городе Киев где наши спортсмены выступили, можно сказать, великолепно. И Дима, и Кеджио заняли первые места в своих весовых категорий. Дима в весовой категории 100 кг не оставил шансов своим соперникам. И Кенджу в весовой категории 90 кг также стал победителем. Причем, что примечательно, и Кенджио, и Дима победили в финальных встрече у своих принципиальных соперников, тоже достаточно титулованных спортсменов, и тем самым подтвердили то, что они являются Лідерами національної зборної команди країни, которая по праву претендує на участь в Олімпійських вітрах. Ну, до речі, щоб наші глядачі не подумали, що Кет Жоні Балі і Дмитро Лучин це єдині представники федерації, які перемагають на чемпіонатах України. Сьогодні гість нашої студії Вадим Велков, який переміг на чемпіонаті України серед юнаків. Вадим, давай задаємо, як це було. І наскільки ти готовий, скажімо, вже наполегливо стукати у двері збірної області серед дорослих. Та хоть прям час. Этот. Ну, спасибо тренерам за поддержку, за тренировки, как готовят меня к соревнованиям. Хочется ну, больше стартов, хочется показывать результаты, чтобы гордились тренера, родители. Вот так вот. Сергій, якраз в нинішньому році був ювілейний 10-й турнір на призі Олімпійського чемпіона Сергія Новікова. І от якраз такі спортсмени, як Вадим, інші вихованці вашої обласної федерації я знаю, там здобували такий безцінний досвід, який потім допомагав вигравати на чемпіонатах України. Яким був 10-й ювілейний турнір? Ну, 10-й по масовості, по составу учасників мало чим відбувався від 1. -го. Я завжди почерпював, що наш турнір з першого свого проведення і по 10-й очень ценится среди любителей дзюдо в плане как проверишь на турнир. Многие тренера его воспринимают как неофициальный чемпионат Украины среди младших юношей. География участников, состав участников, и самое главное, качественный состав участников всегда на наших турнирах на призы олимпийского чемпиона Сергея Петровича Новикова очень серьезный. Я всегда говорил, что наш турнир может быть и благодаря нашему турниру открылась дорога в большой спорт для многих ведущих на сегодняшний день дзюдоистов Украины. У нас и боролись и победители юношеских, и победители уже и юниорских чемпионатов Европы, призеры чемпионатов мира. Вот проходил чемпионат мира буквально две недели назад также. И там Елизавета Каланина, представительница Кремичуга, она выигрывала у нас турнир Зайняла третье місце на чемпіонаті мира среди юніоров. То есть также для Вадима, і для многих іракских спортсменів, будемо надіятися, що этот турнір будет дорогой, начало начало большой дороги в большом спорті. До речі, Вадим, скільки разів ты выступал на турніре на призы Сергія Новікова и які медалі здобував? Два раза и два раза первое. Я знаю, що буквально за два тижні буде вже чемпіонат України серед кадетів. Це наступний рівень після юнаків. Які плани? Победить, надо победа. Хочу в сборную попасть. А насколько это помогает приклад от Небали и Лучина, которые сейчас лидеры сборной Украины? Ну, хочу стремиться, ну как сказать, ну к ним стремиться, ну и даже лучше, может сказать. Ну, Будем надеяться, что выйдет. Сергей, а какие еще лидеры сборной области, которые уже, возможно, за рик два, три станут также уже членами национальной сборной Украины? Ну, есть у нас девочки перспективные и в Кировограде, и в Александровском районе. Ну, как бы еще загадывать тяжело. У нас все-таки спорт стал более возрастным. Немножко сместились возрастные рамки, возрастные требования. У нас вот юноша или девочки, это считается до 18 лет. То есть спортсмен Достигший 17 лет у нас всего лишь юноша. Ну в наших там, экономических условиях спортсмена задержать, чтобы он занимался, вышел в большой спорт, ну, очень проблематично именно в Киргизской области. И почему вот работаем мы с Димой, с Кенжу, с городом Киева, вот, совместно, совместными усилиями Киргизской Федерации, Киевской Федерации, мы можем подготовить спортсмена высокого класса, которые будут представлять страну уже на соревнованиях высочайшего уровня. До речі, про змагання найвищого рівня Олімпійські ігри наступного року. Наскільки високі, от відверто, якщо наскільки високі шанси у каджаван Ябалі Дмитра Лучина представляти Кіровоградщину нарешті на Олімпійських іграх? На сьогоднішній день, з Олімпійського рейтингу, проходний рейтинг має кеджову. Є шанси у Дмитрія, але немножко менше, ніж у кеджову. Предстоїть ще ряд стартів. Починає январь, февраль, март, апрель. В апрелі останній чемпіонат Європи передалімпійські Казані будуть проходити. И на этом уже набор лейтинговых очков закончится. И уже будет ясно, кто будет представлять страну. Дзюдо достаточно сложный отбор, и его надо проходить на протяжении трех лет. И практически в течение тех трех лет спортсмену необходимо находиться в оптимальной форме, чтобы не выпасть с той обоймы, которая позволяет участвовать в Олимпийских играх. И причем география этих турниров очень обширная. Если вот брать последний месяц, то... Я выступал в Париже, а буквально через неделю он уже боролся в Абудабе. Еще будет турнир буквально в конце ноября месяца Тинджао, Китай, там будет выступать Дмитрий. И в декабре месяце будет заключительный, у нас зюдо называется Grand Slam, как по аналогии тенниса, кубок большого шлема в Токио. Ну, Кеджу немножко травмировался, ему предстоит еще восстановительные мероприятия. Тому для і Діми будуть последній старт Китаю. І Кенджу вже будуть отдыхать і набиратися сил для пристоящих стартів у 2016 році. Також хотілося б трохи поговорити про масовий спорт від спорту найвищих досягнень перейти. От як ви оцінюєте матеріально технічну базу Федерації обласної? Наскільки зали ваші відповідають тому рівню, який дозволяє готувати майбутніх чемпіонів України? Ну, на сьогоднішній день ті зали, які маються в налічі, Ну, они, если честно сказать, все-таки больше для детского, для массового спорта, ну, юношеский спорт. Для больших спортсменов уже нужны немножко другие объемы. Таких залов у нас просто физически в Кирасской области нет. А створить их можно? Ну, можно. Ну, я считаю, что это небольшая проблема. Если спортсмен добывается высокого результата, и он попадает в состав сборной Украины, то где бы он ни жил, в Кировограде там, или в Ивано-Франковске, дома все равно его видят редко и тренера, и близкие, он постоянно находится на сборах, постоянно находится в поездках. То есть мы, такие вот регионы, как Кировоград и другие регионы поменьше, мы даем путевку людям в большой спорт, в большую жизнь. Ну, и они уже начинают в составе сборной обкатываться, набарываться, а приезжают домой восстанавливаться и набираться положительных эмоций. То есть, как бы, квадратура – это не самое главное дзюдо. Самое главное это желание, самое главное, может даже сейчас и материальная какая-то поддержка, что у нас, кстати, есть, и в лице президента Федерации Табалова Андрея Александровича, и областное управление физической культуры и спорта помогает, молоде и спорта, и знаю, городское управление помогает. То есть сейчас, как я всегда говорю, когда пальцы на разные стороны смотрят, это не сила, а когда и федерация, и город, и область, и родители. І спортшкола це вже кулак. І коли такой кулак, я думаю, однозначно, однозначно буде победа. Вадим, а в якому залі ти тренуєшся? Я думаю, що цікаво було порівняти рівень наших залів, і де ти виступав скажімо, по Україні, де ти бачив приклад ну, зірцевого залу. Ну, наш зал це тренування, а там, де я виступав, це ну, ну, як сказати, соревновання. На соревнованнях там зараз великий, ну, то мені сподобалося в Києві. Ну, в Києві там спорткомплекс такий Э, Вічно на чемпіонатах України там і, Ну, Понравилось, понравилось. І в Луцьку добре теж на чемпіонаті України. Скажіть, Сергій, а от крім Кировограда, які ще потужні серед обласної федерації, які готують майбутніх чемпіонів? Мало Вісковський район, у нас всегда, э, хороших спортсменів готові. Можно вспомнить Шушану Гевандян, она хоть и выступает за город Киев и Ровенскую область, но это наша спортсменка, которая и боролась за Кироварад, и в составе Кироварадской области она была чемпионкой Украины и призеркой чемпионата Европы среди юниоров. Это ну, наша спортсменка подготовлена мало виски. Хорошая работа проводится в Голованевском районе. Да практически в любом районе, где есть ЗУДО, я бы не сказал, что тренера сидят и ничего не делают. Если там в какой-то момент нету и спортивного результата, то в любой зал ЗУДО можно зайти в области и увидеть много детей, которые занимаются спортом. А когда есть массовая, рано или поздно появится результат. Ну это я хотел бы добавить, то что Вадим говорил по поводу залов тренировочных. Ну, у нас там база спортивная моей школы, основная на поселке Горном. Да, там действительно для проведения соревнований масштабы не очень большие, но как тренировочный зал, оборудование, у нас все есть для подготовки спортсменов самого высокого уровня. Мы там, допустим, не отстаем, идем в ногу со временем, появляются новые какие-то тренажеры, мы сразу их приобретаем. А сегодня, может, и телезрители уже знают, что открылся новый спортивный комплекс «Файтбаза». Открыл его там наш президент федерации Табалов Андрей Александрович, и он там предоставляет нам то же время для сборной команды в области. Где мы можем готовиться на самых современных там крусвитовских тренажерах? То есть жаловаться на то, что у нас негде готовиться, не на чем готовиться и не на что готовиться, я не могу сказать. Условия, в которых сейчас мы находимся, очень достойные. Ну і на завершення нашого ефіру хочу сказати, що я сподіваюся, що такі умови дозволять підготувати нових чемпіонів. А наступному році ми нарешті побачимо представників кіровоградського спорту, таких як Кеджаван єбалі на Олімпійських іграх. Гарного настрою і ще раз доброго ранку.